Я сейчас зайду в дом, бо у меня соседи расисты. Разговаривать нельзя. С одной стороны, 4 командира живут около дома, а с другой стороны, наверное, штук 400 солдат живут. Где были пустые дома, уже живут русские. Вот, полевая кухня стоит, танк стоит, БТР стоит около меня. Сегодня с утра, смотрю, еще прибыли, раненых привезли. Вчера с вечера еще дали воду, они отремонтировали, бо они же разбомбили, блядь. Они нам гуманитарку привезли, а гуманитарку никто не хочет идти брать. Стали и стоят, люди дивятся. Там утечут, и следом идет с камерой. И люди поуходили, их пакеты почти все пооставались на земле. Так они разозлились, а там страшно, что творили. А на 9 мая понапивались. У меня на лавочке около хаты 2 гимнастерки, автомат. Приехали кадыровцы и приехали буряты. Сейчас стоят. Но это звери, к ним подойти нельзя. Им сказать ничего нельзя, они сразу как собаки кидаются. Я не подходила и не подхожу, и не хочу подходить. Унюхали, я хлеб пекла, идут. Идут, стали стоять 4 около ворот, суки. Смотрят ко мне. Я говорю, что, хлеба хочешь? Да, ням-ням показывают, ням-ням. Холодные, грязные, оборванные. Боже, молоденькие, им хоть там им, наверное, 18 нету. Ну, танков мало. 1-2 танка. А вот эти БТРы, вот эти машины, которые солдат перевозят, пушки сзади прицепленные, все на Крым текают. Вот это у нас тут все под Николаевым и под Херсоном. Боже, Ира, если ты видела, штыки их вывозили, рефрижераторами побитых вывозили. Ужас один, ужас. Тут у нас так не собирают этих убитых. Крематорий за собой возят, сжигают, прямо сразу сжигают. И наших, и своих, кто попадет. А вот в Николаеву пустили 3 фосфорные бомбы, так летали вертолеты, очищали воздух. Асфальт гудит. Вот просто не вижу я, асфальт не вижу, а слышу, как и днем, и ночью гудит, идут назад, все на Крым ходят. И если бы ты видела, как они бегут. Один сапог в руках, другой сапог на ноге. Вот. Там кто служил в ООС, 16 человек у нас на 3 села служили. Так они их, боже, зубы повыбивали, и челюсти переломали, и руки переломали, и заставляли землю целовать, и что там только не творили. Из 16 человек только остались живые 4.